какая из меня похлебка, ни мяса, ни навара. Отпусти меня в реку. Нельзя мне с пустыми руками возвращаться. Старуха у меня злющая и из дома выгонит. Коль отпустишь, выкуп получишь. Да такой, что старуха твоя разом сменит гнев на милость. Опусти меня на землю, сам увидишь. Постучишь по столу 3 раза, и всегда в твоем доме будет еда. Каждый день рыба. Рыба, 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 рыба. Не то, что есть. Мне глядеть на нее тошно. Ты бы что другое раздобыл. А то заладил таскать рыбу да рыбу. Привалило, а ты, старый хрыч, молчишь? Не хочу больше в развалюхе жить. Не хочу в рванье ходить. Хочу жить, как барыня. Слышишь? Как барыня! Рак! Отзовись, братец! Чего тебе надо? Обмолвился я про тебя старухе. Она и давай кричать. Хочу жить, как барыня. Ну, душ, ладно. Пусть живет, как барыня. No.
старуха, ступай! Так, отзовись, братец. Никак, опять чем недовольна? Не хочет больше старуха быть барыней. Хочет царицей стать. Жизнь ты мне спас, и потому исполню я ее желание в последний раз. Ко мне. Ступай. Немедля. Не пойду я, не пойду. Ох, так не пойдешь. Стража! Ох, бедная моя головушка. Что делать, как быть? Ракушка, рак! Отзовись, братец! Ну зачем? Зачем ты зовешь меня? Не хочет старуха быть царицей. Хочет стать владычицей мира.